тут муравьев. Ой, какие они все милашки. Да, ужасающие милашки. Фу, мерзость. 3. Дай свой. Кэти, дай, пожалуйста, свои туфли, срочно. Зачем тебе мои туфли? Надо. Ты уверена, что тебе они нужны? Я еще не досмотрела комедию. Да, нужны. Ладно. Спасибо, Кэти. Да не за что. Давай. Да ё-моё. Чего вы орете? Они же такие милашки. Да, милашки! Фу, гадость! Пока. Здравствуйте. Привет, Фрэнки. Привет. Привет. Спасибо, Фрэнки, ты меня спасла. Я тебя не выдержала. Знаешь, я своей ноги за тебя не чувствую. Кстати, насчет ног, Кэти. Я Кэти Нуар, и я харе причитать. Говори уже, что тебе надо. Мне нужна туфля. Туфля? Ну, туфли. Ладно. Ой, спасибо, Фрэнки, за туфли. Ты сущий ангел. 3. 4. Ну, спасибо, не надо говорить. Извини, Фрэнки, они мне нужны самой. Ну, извини, я тебе отдам. Я пошла, мне надо. Все? Ну, харе мои уши! Ири.